Всем привет, дорогие друзья! Чуть не забыла. Приходится. Всем привет! Сегодня я вам расскажу о долгожданном моем будильничке. Этот будильник мне подарили тетя на 1 сентября. Тетя подарила. Ну и ее семья. Тетя по маминой линии. Ну, то есть для нее она сестра, для меня тетя. И я, когда я делала видео рум-тур, мне многие написали в комментариях, вот, извините, я сколько снимала видео, уже 3 видео сняла, но на YouTube почему-то не выкладывается. А первое видео, оно у меня в компе, может, я его даже выложу на YouTube, потому что там все с анимацией и со всякими прибамбасами. И я в Одноклассниках, ВКонтакте я выкладывала, и многие попросили меня снять видео о моем будильничке. Значит, будильник это такой в форме сердечка с бабочками. Самая конструкция вот тут. Значит, тут у нас что у нас? Ой, извините. Тут у нас батарейка. Обычная батарейка. Вот. Без нее будильник не ходит. Давайте скорее поставим, а то у меня отстанет время. Слушайте. Ой, в другую сторону. Ну вот, значит, это штучка для включения. Он будильник включить. Сейчас я вам продемонстрирую. Конечно же, вот эта вот кнопочка для включения света. Вот смотрите, я свет сейчас выключу. Вот так вот, если оп, включился свет. Вот такой у меня прикольный будильничек. Тут бубенчик, да, это старый будильничек. Только он будет звенеть очень громко. Вот это для перехода стрелки, а вот это для будильника. И вот смотрите. Будильник мы включаем и переводим. Вот сейчас. О! Как я его выключаю? Сейчас вам покажу, как я его выключаю. Вот он звенит. Я зажимаю молоточек и нажимаю на О. Вот такой у меня прикольный будильник, да. Давайте же переведем обратно стрелочку, потому что мне на 7 часов будильник. Вот. Ну, все тут прикольненько. Такой простенький будильник, но он у меня всегда будет и никогда не подводит. Кстати, сейчас вам еще кое-что покажу. Да, у будильника могут закончиться батарейки, но у меня есть решение. Я собирала батарейки нормальные. Надо подписать, какие просроченные. Сейчас мы проверим с вами даже, какие нормальные, какие просроченные. Итак, мы начинаем. Если что, я потом время переведу. Давайте, оп, убираем. Так, вот эта батарейка, главное, то, что нам не забыть. Так, это ставим. Просроченная. Часы не ходят. Значит, пишем, маркером. Ой, вот этот вот, мои редакторы. Ой, давай. Пишем, вот тут вот помечаем. Вот тут. Синька. То, что это просрочено. Следующее. Такая вот батарейка, я не знаю, может она сюда не подойдет. Так. Не ходит. Что? И не ходит. Ладно. Это тоже просрочено. Почему только батарейка просрочена? Зачем я их вообще собирала? У меня тут есть батарейки, которые у меня от машины были. Пультоуправляемой. Да, у меня есть такая машина. Если хотите, я вам о ней расскажу, но просто там батарейки надо ставить, и у машины шины. Ну, что-то типа, как в настоящей машине. Не ходят. Кстати, я вам еще сейчас прикол покажу. Когда свет выключил, стрелочки могут светиться в темноте. Вот эти вот стрелочки, видите, на них вот эти вот штучки, они придают им в темноте. Видно будильник, я теперь никого не запутаю. Так, ладно. Следующее. Если я не найду хоть еще одну батарейку. Представляете, как вот будильник не ходил, а у меня телефон поломался. Поэтому я не укладываю видео, он у меня разбился. Но скоро починим. Вот. Я взяла буди и вытащила вот из этих батарейку одну. И она оказалась ходячей.
О боже, он ходит. Значит, эта батарейка еще рабочая. Будем класть. Будем класть. Ой, давайте уж я возьму вот эту вот батарейку, которая тоже была. Ставим. Ходи. Ура! Она ходит. Да, это от машины у меня. Это. Ходит. Ура! Мне 4 батарейки ходячих. Ладно, давайте обратно все поставим. Закроем. Может, я вам расскажу когда-нибудь. Напишите, поставьте лайк, подпишитесь на канал и напишите в комментариях. Если наберется более 10 лайков, то я обязательно сделаю видео про мою электроуправляемую машину. Ну, батарейки мы положим, 3 батарейки не ходячие. Так, сколько у нас время? Одну секундочку. Посмотрим-ка. Я сам тут 5 минут возьму. 21:45. А у нас с вами 21. Ну да, 45. Надо побольше времени сделать. Ну ладно, будильник мы включаем. И ставим. Машинка у меня очень классная. Сейчас. У меня прямо из форсаж. Но я вам о ней расскажу потом. Почему вы мне не пишете, как скачать GTA? Я обожала GTA, я в него играла. Где мне найти GTA? Где мне скачать? Где мне его найти? Вообще. Где мои очки? Редакторы, напишите в комментариях, куда я дела свои очки. Иначе я их никогда не найду. Редакторы, пожалуйста, напишите в комментариях, куда я положила свои очки. Я же вроде их надевала. Вот вечно что-то теряю. Ну где мои очки? Напишите в комментариях, пожалуйста, где мои очки. Меня мама убьет. Ну все. Кстати, если вы еще хотите видео про вот эту вот прелестную собачку, и чтобы мы с вами заполняли дневник. И чтобы я вам показала все, что в нем. Напишите в комментариях собачка. И не забудьте написать, где мальчики. Блин, меня мама прибьет. Где мои очки? Почему я такая мажа растеряюсь? Все, пока.